Скажи, Варя, всем привет. Скажи, привет. Всем привет. Мы после долгого перерыва снова решили начать снимать видео. Я не знаю, как часто это будет, но мы попробуем почаще снимать видео. Что-нибудь интересное, да, Варя? Да. Да? Будем снимать что-нибудь интересное? А сегодня куда мы идем? На улицу? Мы идем на почту сегодня, да? Пойдем на почту? У нас, правда, погода совсем плохая. Если выглянуть в окно, то у нас вроде на улице -2, но ветер такой, он прям сносит. Не знаю, но мы попробуем все равно дойти до почты сегодня. Погода очень отвратительная у нас. Снега много-много. Ну-ка, на площадке кто-нибудь есть? Никого нет. Варюш, ты что делаешь? Шарик играешь? А Тёма у нас что? Тёма маме помогает. Тёмка, отдай пакетик, а? В общем, я сейчас заполню посылочки, которые мы сегодня будем отправлять. Это самые последние заказы. Это платье было вчера, в Инстаграме выкладывала. И еще, это, кстати, тоже, это этот же заказ. И бантики, которые я, в принципе, никогда не выкладываю в Инстаграме. Будет такой бантик на голову еще. Отдельный заказ. Не, я попробую платье. Тебе? Да. Я Что тебе мама новый делает? сошью, ладно? Другой. Да. А этот мы отправим, хорошо? Я не могу. Отправим? Да. Ну ладно. Тёмика, дай, пожалуйста. Тём. Спасибо, Варюш. Платье. Варюша в шарик играет. Тебе нравятся шарики? Да. Да? Мама, где? Мама купила? Да. Да, мама купила. Когда за тканями ездила, да? Да. Какая мама, молодец. Ой, Тёмик за своим самосвалом полез. Тём, не надо. Тёма. Перестановкой занимается. Да, Варюш? Да. Да? Ой. Тём, переверни, он так не влезет. Варюш, расскажешь пока, что тебе на Новый год Дед Мороз подарит? Да. Да? Что тебе Дед Мороз подарит? Сырок. Что? Не стесняйся, скажи, что тебе Дед Мороз подарит? Алиса. Машину? Ту-ту-ту. Паровозик дедушкин ту-ту-ту? Идем. Домик? Да. Точно домик. И сядьте, папа. А еще ты хотела настольные игры? Везде. Настольные игры хочешь всякие разные, да? Тёмик, а тебе что на Новый год подарят? Тёмик, ты соску потерял? Все, пупсики мои оделись? Да. А, куда мы теперь идем? Люся. На улицу! Все, идите, обувайтесь скорее. Тёма, как ты пугаешь? Как ты пугаешь? О, как страшно. Все, пойдемте одеваться? Да. Пойдемте? Да. Мы пошли на почту отправлять посылочки. А сейчас встретили Гулик. Варюшка любит гонять Гулик. Варя! И без тайги. Ну где там Тёма наш? Тёма! Тём! Ку-ку! Ку-ку! Капец снегом замело. Наши саночки такие красивые. Варя, привет, помаши. Варя, скажи привет. Вот мы пришли на почту. Ребятишки балуются. Мама в очереди стоит. Да, Варюш? Мама в очереди? Тёма. Тёмик. Варя. Варь, а зачем мы пришли? Посылочки отправлять? Да? Ну-ка, где там мама наша? Мама наша посылки отправляет. Ребятишки бегают. Скоро домой пойдем. Сегодня погулять не удастся, погода плохая.
Тёма. Елочки и куколки. Какая И красота. вода. И подарки. Ну все, подарки для Вари это святое, да? Сходили на почту. Сейчас идем в банкомат. У нас каким-то чудом все банкоматы не работают. У нас уже все украшают к Новому году. Варь, подойди к елочке. Смотри, какие шарики красивые. Смотри. Красиво? И подарки. Варя, красиво? И Тёмик там, да? Тоже хочешь посмотреть? Да, М. ну посмотри, посмотри. Ой, Что, тоже подарок? Пойдем еще посмотрим? да. Пойдем. Лёка. Сейчас погода очень плохая. Еще Лёка. Сейчас дойдем до банкомата, попробуем погулять. Потому что давно не гуляли, сейчас боль. Нашли банкоматы, который работает. Для него, ради него пришли, по метели пришли. Это кошмарно, сносит просто снегом. Где? Как? Сейчас мы вам покажем, что такое суровая Сибирь. Ну, вообще, главное, минус 5 сейчас на улице, вроде бы Тепло. тепло, а ветер просто сносит снова. Как я Нет, конфеты у нас дома, Варя. Мы ничего покупать сейчас не будем. Понятно? Все, поехали. Это все, что завело на ночь. За ночь. Это ужас какой-то. Ой! Блин, как будто мы не в городе находимся. Я не знаю, в На каком Северном лесу. полюсе. Или на Северном. Вот так вот у нас крыши сносят наших людей. Ну что, домой пойдем? Да, давайте уже домой. Потому что погода мне совсем не нравится. Хотели погулять. Утром вообще солнышко было. Мы пришли с улицы наконец-то. И у нас Тёмка вырубился. Теперь я его пытаюсь раздеть. Так, чтобы он не проснулся, и пусть поспит теперь. Камера запотевает. Как и с улицы. Что ты? Давай скажем всем пока-пока. Скажем пока-пока? Сегодня у нас мини-видео такое первое. Скажем пока? Говори пока-пока. А Пока. поцелуйчики? Молодец. Всем пока-пока.